опасность. Мир не такой уж солнечный и приветливый. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой тебя, что больше уже не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар. Как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают. Если знаешь, чего ты стоишь, иди и бери свое, но будь готов удары держать, а не плакаться и говорить: я ничего не добился из-за него, из-за нее, из-за кого-то. Так делают трусы, а ты не трус. Быть этого не может. Своего. Кто вправе остановить его? А может, кому-то из вас тоже чего-то хотелось? Чего-то, о чем он мечтал? Чего-то необычного? А ему не дают. Нет, говорят, и точка. Кто имеет право так говорить? Кто? Никто. Человек сам решает, в какую сторону ему повернуть. Право каждого быть именно тем, кем он захочет быть.
рецепторы в мозгу, которые активируют особые участки. Слышал, что мы задействуем лишь 20% нашего мозга. С помощью этого ты задействуешь весь свой мозг.